На БТБ продолжается телемарафон, посвященный парламентским выборам 2014. Спасибо, что вы с нами. Президент Украины Петр Порошенко сегодня находится в зоне АТО. Глава государства поехал на Донбасс для того, чтобы проконтролировать избирательный процесс в регионе. Петр Порошенко посетил вторую линию фортификационных сооружений и ознакомился с ходом голосования на избирательном участке в Краматорске. Людей много, и военных много. Нет проблем? Включили их в реестр избирателей. Слава Богу, что все сделали. Большое спасибо вам. Спасибо вам большое за работу и с праздником. Патриарх Филарет пришел на выборы и перед богослужением. Святейший решил сначала исполнить гражданский долг, а уже потом возглавить службу Божью об успешных выборах в мире и в Украине. Он отметил правильный истинный выбор украинского народа. Сейчас важнейший и в духовном плане. Ведь к власти снова рвется много коррупционеров. Наш священный синод призвал весь украинский народ прийти на эти выборы потому что эти выборы судьбоносные. Кроме того, призвал голосовать за тех, кто отстаивает Украину как государство в борьбе с агрессором. И голосовать за тех, кто будет бороться против коррупции. Потому что коррупция ⁇ это враг Украины номер один. Сильнее, чем внешний агрессор. Но ну, а в центральной избирательной комиссии продолжает работать наша съемочная группа. Там уже закончилась пресс-конференция главы ЦИК Михаила Хендовского. Что он сообщил журналистам? Узнаем у нашего корреспондента Оксана Прыжка. Оксана, здравствуй. С какими новостями выступил Хендовский? Ну, в 11 часов действительно председатель ЦИК Михаил Ахиндовский провел э, брифинг, на котором, в принципе, повторил всю уже известную информацию, в частности, еще раз заявил о том, что выборы проходят в 198 округах, проходят в штатном режиме, с мелкими техническими э, неполадками. Где-то избирательные комиссии опоздали и не открыли вовремя участка, на некоторых потеряли печатки, в некоторых некоторых по ошибке испортили бюллетени. Михаил Хендовский еще раз подчеркнул, что выборы в этот раз не будут проходить в 15 округах Донецкой и Луганской областей, а в тех, которых все же произойдут, к сожалению, это 12 округов в Донецкой области, 5 округов в Луганской области, все же не все избирательные участки будут открыты. Михаил Хендовский детально показал, продемонстрировал статистику по каждому из них, но мы об, о ней уже расскажем в следующих включениях. При этом председатель ЦИК подчеркнул, что по этим округам, 15 на которых не произошло голосование, а также по 12 одномандатным округам Крыма обязательно будут проведены до выборы после того, как уже парламент нового, нового восьмого созыва внесет соответствующие изменения в закон закон о выборах в Верховный Совет. Помимо того, Михаил Ахиндовский заявил, что свыше 190 тысяч граждан Украины воспользуются схемой голосования, голосования без изменения прописки, в том числе 21 тысяча из Донецкой области и 11 тысяч с Луганской области. При этом сколько среди них будет беженцев, глава ЦИК не назвал. Однако еще раз подчеркнул, что для беженцев с Востока и Крыма по-прежнему действует упрощенная схема голосования, также без изменения прописки. Для этого им достаточно было прийти в любой орган регистрации по тому участку, где им удобно проголосовать и написать заявление и предъявить паспорт, таким образом их включат в списки избирателей. Михаил Хендовский напомнил, что таким образом на президентских выборах воспользовалась своим правом голоса свыше 6 тысяч беженцев из Крыма. Ну и помимо того, также Включены в списки избирателей свыше 10 тысяч военнослужащих в зоне АТО. И по всей Украине свыше 25 тысяч военнослужащих смогут воспользоваться правом голоса. Однако не все, конечно же, проголосуют, сказал Михаил Охендовский, поскольку накануне Верховная Рада не внесла и не упростила механизм голосования для военных, которые пребывают в зоне АТО, в частности, предложения, чтобы командиры вносили списки военнослужащих, подавали в список избирателей прямо в день выборов. Но, к сожалению, этот законопроект Верховная Рада даже не внесла в порядок дня. Таким образом, уже первую статистику по явке избирателей Михаил Ахиндовский обещал озвучить после 12. И уже первые подсчеты Центр избирком начнет производить после 8 часов, после того, как закончится голосование. И, в общем-то, первые результаты выдадут к 24 часам ночи, либо уже к часу ночи следующего дня. Что ж, спасибо, Оксана. Наш корреспондент Оксана Опрышко продолжает следить за новостями из Центральной избирательной комиссии и ждем от нее новых включений. Накануне выборов подразделения СилаТО перевели на усиленный режим службы, сообщили в Совете нацбезопасности. Правоохранители и представители спецслужб будут обеспечивать безопасность избирателей и членов комиссии на всех этапах. Ожидается, что на избирательные участки в Донецкой области придут около полутора миллиона граждан. Ночь на Донбассе прошла спокойно. Подразделения наших военных не обстреливались. Донецкий аэропорт, районы вблизи Дебальцева, Мариуполя и Смелого находятся под контролем сил АТО. По данным пресс-центра операции, боевики продолжают активно использовать беспилотники для разведки наших позиций. В некоторых районах силовики обнаруживают и обезвреживают огневые точки снайперских групп боевиков. Восемь часов все избирательные участки открыли свои двери для украинцев. В столице активность избирателей наблюдается с самого утра. Уже за несколько минут до начала работы перед дверью одного из участков в Соломенском районе около сотни человек. А уже через час по подсчетам работников избирательная комиссия проголосовало около 300 человек. Много людей приходило, проверяли себя, есть ли в списках, да, многие писали заявления, если нет в списках. То есть, ну, конечно, не стопроцентная будет явка, это понятно, да, но я думаю, что если у нас 2314 избирателей, ну, вот, может, даже больше половины проголосуют сегодня, за сегодняшний день. Пришли для того, чтобы изменить что-то в нашем, так сказать, государстве. Если я не проголосую, то это будет на руку тем, кто мне не, не симпатичен. Миссия международных наблюдателей на внеочередных выборах Верховной Рады Украины представлена делегатами из различных международных организаций и 43 государств. Следить за прозрачностью досрочных парламентских выборов будут наблюдатели США, Евросоюза, Канады, Испании, Великобритании, Дании и Японии. Среди аккредитованных ЦИКом организации Парламентская Ассамблея Совета Европы, Всемирный Конгресс Украинцев, Канадская миссия наблюдения за выборами. Ну а с нами на связи по телефону Андрюс Кубелюс, бывший премьер премьер-министр Литвы, глава миссии наблюдателей комитета за открытую демократию. Он сейчас находится в Киеве. Господин Кубис. здравствуйте. Поделитесь своим впечатлением о том, как проходят выборы в Киеве и есть ли замечания к этому избирательному процессу. Добрый день. Знаете, мы только что были на нескольких участках в 223 округе Шевченского района Киева и я могу сказать, что по моим наблюдениям все проходит очень спокойно очень профессионально и каких-то замечаний действительно не имеем, видно, что люди идут голосовать достаточно активно, нам посчастливилось даже встретить бывшего президента Леонида Кучма, который шел голосовать и так что э, здесь, в Киеве, э, я могу твердо сказать, что я не вижу никаких проблем. Какова явка избирателей? Явка, когда мы были где-то 20 минут назад, она достигала уже в некоторых участках около 15%, может быть, даже где-то и 20%. Я думаю, что явка, насколько мы спрашивали у... У председателей комиссии, как они думают, какая явка будет к концу дня, нам говорили цифры от 60 до 70%. А какая возрастная категория граждан отдает свои голоса? Ну, знаете, то, что мы видели, я бы сказал, что э, такая натуральная смесь. От э, молодых граждан, которые, может быть, и первый раз идут голосовать, до уже ветеранов, которые приходят тоже давать свои голоса за, за будущее Украины. Андрей, скажите, как вы думаете, изменит ли эти выборы что-то в судьбе нашей страны? Я думаю, что это очень важные выборы, важные для Украины, возможность гражданам Украины демократически высказать свое мнение о будущем страны, это очень важно. Но выборы, эти выборы, они важны не только для Украины, они важны и для всей Европы, в том числе и для нас, для Литвы. И они важны даже и для России, потому что успех Украины, становясь европейским государством, он очень сильно повлияет и ту же самую Россию. И в этом мы и положительно повлияем, и в этом мы все заинтересованы. Потому что, поэтому, действительно, мы, мы приехали сюда из солидарности с вами, и помочь вам э, и на этих выборах э, не дать э, возможности каким-то провокациям. И я думаю, что все пока что, слава богу, происходит очень успешно. Что ж, большое спасибо за ваши комментарии, за вашу большую поддержку. А я напомню телезрителям, спасибо. с вами на связи был... Андрюс Кубелюс, бывший премьер-министр Литвы, глава миссии наблюдателей комитета за открытую демократию. Ну а мы продолжаем выпуск. С опозданием открылся один избирательный участок Харьковской области, который находится в поселке городского типа Новая Водолага. Задержка произошла из-за сообщения о якобы минирования городской больницы, где находится участок, сообщают в пресс-службе ГУМВД в Харьковской области. Неизвестный позвонил в дежурную часть Нововодолажского райдела до открытия участка. На место происшествия выехали правоохранители и взрывотехники. Они обследовали здание, но не нашли никаких взрывоопасных предметов или веществ. Через час после звонка участок открылся и начал свою работу. Сейчас сотрудники милиции пытаются установить, кто сообщил о минировании. Украинские военные также активно приходят на выборы. Наши журналисты побывали на одном из столичных участков, который находится на улице Лукашевича. Там встретили несколько десятков военнослужащих. Напомним, принять участие в голосовании смогут 25 тысяч военных по всей Украине, в том числе 10 тысяч военнослужащих в зоне АТО. Мы должны как-то своими силами добиться того, чтобы у нас было нормальное правительство, а не такое, как оно сейчас и какое было. Сейчас наша страна разорена. И у нас очень большие проблемы. И хочется, чтобы был мир, и не было от этих войн, и не было от этих погибелей. Ну, чтобы была нормальная страна, чтобы не было войн. Вот этого хочется. Поэтому мы пришли голосовать. Не продавай свой голос, не торгуй будущим Украины. Ролик с таким призывом появился в интернете. Его создали молодые патриоты из Тернополя. Они призывают граждан Украины ответственно отнестись к парламентским выборам и не отдавать свои голоса за продуктовый набор или сотню-другую гривен. Ведь люди, которым сейчас люди, которых мы сейчас выбираем в парламент, будут управлять нашей страной следующие пять лет. И преступники у власти смогут красть у народа намного больше. Напомним, что подкуп избирателей является криминальным преступлением. Ну а мы продолжаем наш марафон, посвященный парламентским выборам 2014. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. Впереди еще много интересного.